И всем привет! С вами снова я! И сегодня у нас уже четверг! Это мой самый любимый день! Поэтому пятницу первым сразу физкультура А в четверг в самом-самом меньше книжек Поэтому осталось сегодня проучиться, а завтра после школы сразу гулять! Ура! Как я долго этого ждала? Это реально очень классно! Радости нет границ! Сегодня говорю, хотел поговорить совсем не про Я хотел поговорить про что. Даже сам не знаю про что, но мне нравится с вами говорить. А что вам нравится? Напишите в комментариях, где если... смотрите. Эм, какие каналы вы смотрите? Мне очень интересно смотреть на то, как вы показываете мне, какие каналы вы смотрите. Я хочу знать, какие вам жанры больше нравятся. Летсплей, влоги and... и так далее. Это достаточно хорошо. Хорошо для меня и для вас. Потому что мне будет радость вам сбивать, а вам будет радость смотреть. Ну, в принципе, все логично, да? Потому что если вам не будет нравиться, да, тогда смысл не сделать. Смотрим набирают, подписчиков вообще практически нет. Ну, вы сами понимаете. Пять людей. Это ведь мало. Сегодня холодно. И я уже не могу практически снимать. на а, потому что я держу телефон и Вы знаете что? Я потерплю заради вас. Смотрите. Вот вам, наверное, не видно. Да, вам не видно. сегодня очень холодно. Кстати, я еще люблю читер из-за того, что обычно я начал рыдать по 5 килограмм примерно. А сегодня у меня полкилограмма выглядит. Который скоро переедет трамвай. Ну, давайте еще раз поговорим про это. Вот если вам нравится, например, больше войн, да, я буду больше стараться снимать их. Вот сейчас я снимаю большинство влогов. Да, потому что мне нравится это снимать. Но мне нравится еще и снимать там всякие игры. Это тоже интересно. Но только я не записывала на них звуки, я ставила на них песни. Они мне так больше нравятся. Если вам и не тоже так больше нравятся, тогда напишите про это. Ну что, а что еще тут Хотела спросить, стоит ли мне снимать с другими ютуберами. типа да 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 потому что они мои друзья я могу легко с ними снимать он а например в одном клипе да и я был у меня была голубая голубая курточка кстати и как объяснить эм, эм. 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 И, короче серая или вот это вот эм. Как его называется? Даже не знаю сам. Шапка. Если вам будет немножечко громко, извините, просто я сейчас на какой-то фигне, там очень много машин. Ну ладно, народ, не... не забудьте поставить лайк, подписаться и оставить комментарий. Всем пока! С вами был Олег Добро.